Привет, ребята! Сегодня мы приехали в зоопарк «Три медведя». Сейчас я вам покажу, какие в нем находятся животные. Ребята, а это бизон. Он такой огромный, что мне кажется, что он весит 2 тонны. Она такая милачка. Маленькие, молоденькие, пушистые рога. А в этой загородке находится пятнистая линия, тоже очень милые животные. А в этой стороне есть и ослы, и горные козлы, и верблюды. А это ягуары, у них такая классная расцветка и красивая. Самые любимые животные — это большие кошки, такие как тигры или львы. Дикобраз такой смешной, у них такие длинные колючки. Всем советую посетить эту базу отдыха, посмотреть на этих прекрасных животных. Всем пока!